По-моему, нужно еще вот эту полить. Вот эту. Давай. Полить-то. Давай ведро. Покушать-то. Ну, братишка, ну покушай. На. Что стоишь? Иди. Что иди? За водой. Покушать-то. Фу, да. Солнце. Хорошо. Зеленое. Хорошо. Чуть не так депрессия ощущается немножко. Полегче. Покушать-то, братишка. Братишка, ну покушай. Покушай, братишка. На ведро еще одно наливай. Покушай, братишка. Ну братишка, ну покушай, ты, братишка. Ну братишка, ну покушай, ну братишка. Покушать. Ты же поел, сказал. Покушать. Грязными, братишка, ну покушать, братишка, ну покушать, я принес, братишка, покушать. Я йогурт и принес, братишка, покушать. Йогурт и принес покушать. Йогурт. Я принес йогурт и покушать, братишка. Ну братишка, ну покушать. Братишка, ну покушать. Ох, крепко стукнул ты меня, братишка. Бери второе ведро. Ох, дрался, дрался. Все же мы, братишка, нельзя же так с людьми. Нельзя же так с людьми. Крепко ты меня приложил, братишка. Ох. Братишка меня крепко приложил. Дрался, дрался. Хочешь, тебе песенку спою? Ох. Ту-ту-ру-ту-ту-ту, зеленый слоник. Мне, кстати, нравится там вначале такая медленная мелодия. Нужно сыграть это на электрогитаре когда-нибудь в мидлистем аккорде. Там такая вначале. Такая грустная мелодия, потом. Зеленый слоник на трубе играл. Зеленый слоник. Там. Еще на чем-то играл. А потом он делает такую паузу, типа, а, сейчас забыл. Это пауза в песне как раз в самое то будет. Я сделаю офигенную песню про зеленого слоника. Midwest emo стиле, когда научусь. Блин, она приложила меня. Прям по спине так жестко. Блин, по спинному мозгу прям приложила. Разминает его, чтобы я этот, с крыши спрыгнул там. А нужно наоборот его держать в спокойствии, чтобы он не готов был к такому, к крыше прыганию. Должен спинной мозг погибнуть у меня сразу, иначе я жив останусь, это будет хреново. Нужно, чтобы сердце...